У меня не раз случалось так, что сохранить дружбу на расстоянии удавалось чаще, чем дружбу с человеком, с которым я виделся регулярно в реальной жизни. Блять, у меня собака за окном начала лаять. Да, вовремя, конечно. Это еще что? Короче, у меня пришла мама, и я просто слышу такие звуки смыва в унитаз. Так что Тоня, А, приятные нарезки. Ладно, Какая разница, тишину тут я могу вырезать. так, заново.